В своих сюжетах мы неоднократно рассказывали о волонтерах, которые оказывают реальную помощь нашим военным в зоне АТО. И в этой передаче также речь пойдет о людях, кому не безразлична судьба наших ребят, которые не ищут славы, но не отказываются от поддержки на благо общего дела. Виктор Васильевич, расскажите, пожалуйста, когда у вас возникла идея вот такой вот волонтерской помощи нашим ребятам, которые находятся в зоне АТО, и что послужило толчком? Ну, первый раз идея у нас возникла организовать волонтерскую поездку, когда вернулся наш учащийся, первый из зоны АТО, после ранения после госпиталя Казаков Евгений. Ну и рассказал, как они там живут, как, какой у них быт, условия. И тут мы вот так посовещались коллективом, посовещались администрацией и решили создать волонтерскую группу на базе училища. Ну, так, первая идея у нас зародилась после его слов ну, поехать туда. Когда я предложил сделать первую поездку, Сергей Иванович Лубинец, он тот, самый первый вызвался, потому что желающих особо не было. Так, что говорит, можно я с вами поеду? Я говорю, конечно, можно. И зам с воспитательной работы, побед Олег Иванович, да, активное участие. Потом, первые, первые поездки мы загружали две машины и выезжали за Курахово. Под Марьин. Марьин, за Маринкой были под самым Донецком. Это была наша самая первая поездка. После первой поездки мы, когда там увидели, что происходит, нам было, конечно, тяжело. Получили много эмоций негативных. То есть вы каким-то образом определяете, куда вести помощь? Ну, кроме да, мы созвонимся с Непропетровском, мы созвонимся с Непропетровском, с батальоном. Мы координировали наши поездки через штаб национального захиста при, с которой, Днепропетровской области, через батальон «Непр-1». Нам давали сведения, которые самые такие нуждающиеся блокпосты, где ситуация более ну, такая тяжелая на данный момент, куда трудно доступают продукты питания. Куда мы и выезжали. Развозим по блокпостах. Мариуполь, это наша вторая поездка была. Там мы встретили наших желтоводцев. Там куча Юрий. И заезжаем не только на один блокпост, а именно там несколько. По блокпостах, вот по удаленных. Есть блокпосты, которые, конечно, есть обеспечены Наверное, командование э, сам, сам, самих тех частей хорошо обеспечивают, занимается. А есть блокпосты, которые э, в ужасном состоянии, которым тяжело, очень тяжело. Элементарно даже нет фонарика, элементарно нет батарейки. Свет, вот ночью машины идут по трассе, там проверяют. Он стоит там зажигалкой, присвечивает документы. Это мы сами лично свидетели этого, как проходит на блокпостах досмотр. досмотр. А вы являетесь как бы координатором при национальном штабе, да? Почему у вас есть зеленый свет на проезд? Да, мы согласуем, наши все действия согласованы с нашим Днепропетровским национальным штабом. Куда выезжают, кому выезжать, нам дают телефоны этих частей. Мы с ними созваниваемся, спрашиваем, какие у них есть проблемы, то, что им необходимо. Они нам говорят, нам на сегодняшний день необходимо там то, то, то. Кому продукты питания, кому стройматериалы. Кстати, нам хорошо помогает «Будмаркет». Шпак директор вот, вот, рядом возле училища находится. Практически на все поездки они нам и спонсируют бензином, спонсируют э, инструментами. Мы ездили в Пески, и там рембригада находится. И им нужно было там кусачки, інструмент. Там, -то, то в наверное, там, тысячи на 1003 на нас проспонсировали только матеріалами. Не безотказно. Дело в том, что мы к ним обращаемся, они нам безотказно всегда помогают в этом отношении в желтых водах. Сейчас мы с Днепропетровска пригоняем машину Кунг. Будем с ней делать мастерскую. Машина убитая. За, там уже два дня мы ее занимаемся, пытаемся завести в Днепропетровске, чтобы она своим ходом сюда как-то доехала, чтобы ее не тянуть. И будет начальный заклад комплектовать, делать там мастерскую по ремонту техники, в которой будут находиться станочки, все сверлильные станочки. Ну, передвижная мехмастерская, потому что на передовой такие машины необходимы для того, чтобы даже элементарно подъехать БТР там, запустить аккумуляторы севшие, там, или где-то какой-то там подбитый, там, поменять гусень там, на этом. Ну, должен быть какой-то еще тыл, который будет производить ремонт этой техники, которая там есть. Что вы именно везете и как собираете эту помощь, скажем, здесь, у нас в желтых водах? Кто вам помогает Люди. Мы расклеили объявление. В объявлениях указали, что находится у нас на территории начального заклада, в складе. Пункт приема э, теплых вещей и продуктов питания. Люди звонят, что ну, там бабушки, которые не могут принести, мы до них подъезжаем, забираем у них, тут уже сортируем загрузку и отправляем. То есть э, на базе училища вы вдвоем с Сергеем Ивановичем, да, занимаетесь? На базе училища тут больше Сергей Иванович занимается по этому корпусу, ну и плюс же дети-волонтеры. А как вот учащиеся откликаются? Ну ближе к Сергея Иванович, да? насколько вот видно у них интерес и желание помогать, ну то есть это что значит, не заставляет. Мы можем сейчас пригласить учащихся, вы им посмотрите в глаза, они вам скажут свое интервью сами лично. Учащиеся у нас тут это только и стоят, когда, когда мы, когда нам можно уже пойти, чтобы пойти в тот самый магазин, чтобы мы начали, возьмите нас с собой, даже такие, можно мы с вами, например, нет, мы вас с собой не можем взять, потому что Катя у нас учащаяся, Катя Маловка, она... ну Девочки, зачем тебе там? Мне хочется поехать. Поэтому приходится отказывать. Там совсем юным делать нечего. Хотя в Песках, мы когда предпоследний раз были, девушка, ну, попали как раз в обстрел, минометный обстрел был. И мы у нас солдаты сопроводили там в подвале, ну, под по камере укрывались от минометного обстрела. И девушка забегает, я говорю, доченька, сколько тебе лет? Она говорит, 22 года. Я говорю, что, ну а ты что тут делаешь? Я говорит, приз, воюю. Я же, там, ну, воюю. Ей где-то работать можно как, может какой-то моделью, может где-то в каком-то офисе работать. Ну, не воевать, не с автоматом в руках. Ну, с автоматом воюет. И много женщин, много девушек. Есть на передовой, есть на блокпостах стоят, и в холод, и в мороз учащиеся, кроме того, что помогают вам в сборе вещей, продуктов, что еще делают для наших учащихся? Учащиеся группа сварщиков у нас изготавливает буржуйки. На каждую поездку у нас одна-две буржуйки, выполнена руками учащихся, есть постоянно готовые. Баллоны мы закупаем, баллоны, и нам помогла хорошо в этом плане теплосеть. Теплосеть, руководство теплосетей желтоводских нашли возможность трубу заготовки под буржуйки. Они порезали их и привезли сами сюда. Вот. то есть значительно облегчили нам работу, все остальное делаем на месте. Сварочные работы резко там и так дальше, подгонка, это все уже делаем, делаем мы собственными силами. Вот, кроме того, что наши учащиеся нашего наши наше училища вот, принимают активное участие в волонтерстве, Кроме этого, еще к нам поступают предложения от школ, от детских дошкольных учреждений золотых вод, вот, приносят детские рисунки, которые греют душу нашим солдатам. Кроме того, ну еще много чего предлагают и услуги по пошиву теплых вещей для солдат и так дальше. То есть, неравнодушных людей очень много. Сейчас мы провезли швейные машинки вот насчет мороза, чтобы шить, начать шить балаклавы. Мы примерно сделали расценку, сколько будет пошить теплую балаклаву собственными силами учащимся. Она будет себестоимость выходить, это если купить одно одеяло, с начать шить эти балаклавы, она будет выходить примерно 9-10 гривен стоимость. Так балаклава сейчас зимняя стоит 65-85, ну, в зависимости от интернета, эти 45 гривен. А это, есть, да, мне... это существенная помощь. Максим предлагает сейчас шить жилетки здесь. Нам помогли, наша мэрия помогла, в частности, ворон Валерий Валентинович оказал содействие в привозе этих доставки этих машинок с Днепропетровска сюда. То есть там осталось за малым сейчас их развести, подключить, настроить и в общежитии, и дети наши будут заниматься пошив, пошивом теплой одежды. И наші ж діти ще випікають пирожки, печенье здесь кулинариї групи. Мы их тоже, печенье довго такого зберігання сухі, розсипчате. Ми їх теж пакуємо і так само розводимо по постам. Смаколики. Смаколики називають. Ну і там же підписують ящики. На ящиках написано, вивчаємо з живим, поживання. По, по саївці люди випікають хліб домашній. Теж випікають хліб. Пишут там все письма, письма солдатам. И детские картинки, рисунки, они, они, они когда их принимают, у них слезы на глазах накатываются. Некоторые вспоминают свои дома. Всем детям огромное спасибо всей Украине. Те, кто нас поддерживает, помогает, передают нам рисунки. Спасибо вам большое. Они нас греют, греют нашу душу. Благодарим мы, в свою очередь, обещаем, что мы не оставим нашу страну. буде в до останнього. Ну автомати сказали, щоб понавязували або на руки. Якщо якщо вам надо діти наплетуть скільки треба. Це кусочок України, кусочок душі. Це ж автомат. Жовтоводський діти шкаляри, зроблять такі штуки. Діти старалася, в общем, для вас. Там даже Олина дочка понаписывала на сигаретах кожа, но всю ночь не спала. Снимай, снимай. Хоть это и чужой ребенок нарисовал, но для них это идет, они его воспринимают, я говорю, что люди плачут. А как часто вы ездите? Раз в, Раз в неделю. Следующая поездка у нас будет завтра. И вот одна из таких экстремальных ваших поездок, это была последняя, да, получается? Первая и, и последняя, в принципе, такие, что мы попали именно под обстрел. А вообще мы всегда мы, мы выезжаем только в самые крайние точки, куда, куда можем доехать. Сейчас, конечно, зима немножко посложнее Сегодня мы выбрали такую поводу, чтобы ну, типа, был. У нас машины РАФы э, э, То есть, ну, наш нас э, Волга, этот РАФ Потому что, когда мы вы, выписываем пропуск, нам пишут Тойота Raf. я говорю, не Тойота Raf, а чисто просто РАФ Латвия там, Вот такие машины э, Они не вездеходы Мы дали объявление в интернет может, кто поможет нам какой-нибудь недорожник, потому что дальше зима идет, дальше гололеды. Может, машина будет какая-то без документов, списанная. Ну, мы ее оформим через штаб национального захвата, чтобы можно было доставлять продукты. Это на сегодняшний день необходимо. И плюс у нас просьба ко всем жителям желтых вод, всех, кто нас слышит, оказать помощь в подготовке и восстановлении автомобиля в передвижной мастерской то, чем сможет. даже элементарный ключик, и тот будет прыгать, это гаечный ключик, молоточек, сверло, мечик, лерочка, мы все примем, потому что это все надо нам комплектовать, мы его будем комплектовать, собирать, и эту машину надо как можно в сжатые сроки отправить туда на передовую. Сварочный аппарат нужен. Сварочный получал. аппарат нужен инвектор, нужен Обор инструментов к наборы ключей, вот эти именно звездочки ключи, потому что много техники, которая идет уже под современные ключи, под звездочки, под шестигранники. дрельки у нас просили ребята, болгарки просили ребята, там, там у меня списки с собой, наверное, даже и сейчас в кармане лежит, там что есть такой заказ, потому что везде мы заезжаем, и тебе говорят, а что? кроме это то, что даже кроме продуктов питания просят. всем желающим помочь можно обращаться к вам. Да. Мы разместили объявление есть по роду. Конечно, срывает объявление, есть. В файлах ложим объявление, что принимается, проводится сбор, пункт, адрес указан, номера телефонов, файл остается, а бумажки вытягивают. Да, ребятам на передовой простые вещи. Начиная от лекарств, от простуды. <coughs> дальше, даже та же самая туалетная бумага и теплые вещи. Важные Все. салфетки, В честь... туалетная бумага. Э... Чистом поле простым вещам. Люди рады, потому что их негде взять. Сергей Иванович, вы лично вы, почему откликнулись на вот, просьбу и Васильевича, скажем так, помогать и что лично для вас это значит? Сергей Иванович, я скажу, он просто идейный. Он с Майдана а. начинал, он был Майдан весь, Майдан от начала наверное до конца. После это, Майдана это было продолжение. Мая. А это уже в нем продолжение, просто оно уже в крови. По другому уже я не смог нас спрашивают, даже от бойцы спрашивают, а человек, к нам выезжайте, давайте, ну, на что оно вам надо? А мы у них спрашиваем, а вам? Вы что же здесь, у вас тоже, на что вам надо? Говорит, мы защищаем Украину, а мы защищаем, ну, помогаем вам, чтобы вы защищали эту Украину. И после первой поездки, когда мы увидели первый, как там же быт солдат наших, то, знаете, оно как-то что-то в, в душе тронулось, такое, камень какой-то Комок такой, что тяжело. Надо помочь. Если нас не будет, не будет кому оказать помощь, тяжело будет нашим солдатам. К сожалению, именно в этот день мы не могли посмотреть, как студенты училища своими руками выпекают печенье для наших военных но мастер Нелли Гадун попыталась передать своими словами тот настрой, с каким учащиеся отнеслись к заданию. Наши детки, когда было такое, что нужно печь для АТО, наши детки и первый, и второй, и третий курс приняли в этом участие. Вот здесь на этих плитах, в этих духовках выпекали мы печенье, которое потом, конечно, я думаю, с удовольствием, потому что дети все с любовью, с таким энтузиазмом подошли к этому делу. И выпечка получилась, я думаю, очень хорошая. Хотя я участвовал даже в первый курс. В общем-то, энтузиазм был на подъеме. Все дети были заинтересованы, и каждый хотел хоть одну печенинку, но сделать своими руками для наших солдатов, которые находятся в АТО. Кстати, на сегодняшний момент в Желтоводском училище работает три мастера по обучению электрогазосварочным работам. Причем из них две женщины – Горяная Татьяна и Амельчук Людмила. А Петр Колесник, также мастер, дал возможность студентам ответить на наши вопросы. О вашем участии для ребят наших из АТО можете рассказать, чем вы помогали? Ну, мы делали буржуйки, отправляли хлопцам в АТО. Ну и так сделали, отправили, еще будем делать, помогаем, чем можем. Понравилось вам это? Конечно. Ну, хочется сделать что-то, ну, для хлопцев самое лучшее. Ой, ну идея Сато очень была прекрасная. Ну, как бы помочь ребятам, ну, ну, они заслуживают на то, что они вообще без помощи, а мы им хоть бы как-то помогаем. Ну, и, мы, и мы рады с группой, что помогли хоть как-то ребятам из-за из Вообще все ребята вот с удовольствием помогают, заставлять никого не надо, действительно на энтузиазме все, да? да все с удовольствием помогали, очень были рады, что там, ну, такая работа нам попалась, хоть как-то помогли ребятам. Сейчас наши волонтеры готовятся к следующей поездке. И так раз в неделю. В перерывах нужно решать вопросы с транспортом, бензином, подготовкой и формированием медикаментов, продуктов и теплой одежды, инструментов и других необходимых вещей для наших солдат в АТО. И пока есть такие вот волонтерские движения в нашем городе или в другом, те ребята, которые сейчас находятся за чертой, разделяющей мир и войну, могут верить, что кому-то это нужно, а значит и они там не зря. А вот теперь как раз я и не совсем подготовился, но ничего страшного Всем нашим пятихаткам пламенный привет э, До свидания огням, потому что я там было время Немножко работал взгляду Александру Константиновичу тоже всем привет И всем, кто меня там знает В общем, у нас тут порядок Граница типа на замке Александр, слово Хочу кратко сказать пятихаткам привет Врага не пустим это все. Нет. Присоединяемся. Желтые воды, враг не пройдет. Тем более нас тут двое. Жене, Тане, Оле, привет. Кумам передай, кумы твои переживали. Всем родным друзьям привет. Мы до вас никого не допустим. Гранаты свои кинем куда треба. Можете спать спокойно. Валерик. Да все. Не стесняйся. Все будет нормально. Слава Украине. Все, героям слава. Особенно хотим сказать большое спасибо всем пятихатцам, всем желтоводцам и, Вольногорск. и Вольногорску за активную поддержку наших солдат. Потому что нам здесь без вашей поддержки было бы очень плохо. Так что большое вам всем спасибо.